увидел в бесконечном лесу, и это его напугало. А ведь его ничего не пугает. Мы должны найти его. Осирис может быть где угодно. Если ошибешься в координатах, то никогда не выберешься отсюда. Я не ошибусь. Осирис защищает нас всех от Векса. Он нуждается в нас, во мне. И мы придем к нему на помощь. Осирис адаптировал технологию леса для своих целей. Мы встретимся с его отражениями. Они копии, его самого. Он создал их для того, чтобы изучать несколько путей одновременно. И да, я понимаю, может показаться, что Осирис страдает нарциссизмом. Не волнуйся. Так и есть. Осирис должен быть где-то здесь. Сагира, что ты здесь делаешь? И с тобой кто-то незнакомый. Кто? А, он? Представляешь, он друг Икоры. Передай всем. Сагира вернулась. Осирис отослал тебя ради твоей же безопасности. Это слишком большой риск для всех нас. Знаешь что? Я ему нужна. Новые линии времени расширяются. Мы должны создать отражение и исследовать их. Уже почти поздно. Что значит почти поздно? Должно быть, что-то пошло не так. А где настоящий Осирис? Сагира, ты не можешь пойти к нему. Почему? Он что-то нашел? Что могло так напугать Осириса? Смотри, это бесконечный лес. Программа-предсказатель величиной с планету, одновременно симулирующая триллионы реальностей. И все это ради единой цели Вексов. Продолжай путь и узнаешь. Вексы симулируют здесь реальность будущего. И да, симуляции настолько реальны, что могут убить тебя в 2 счета. Иногда лес преграждает дорогу. Устрани демона, управляющего симуляцией, и дверь откроется.
Сначала я покажу тебе, где все это началось. Меркурий. Много веков назад. Еще до прибытия Векса. Здесь Вексы посадили семя, которое превратилось в бесконечный лес. И его разум — Паноптос. У Паноптоса только одна цель — изменить реальность в пользу Вексов. И только Вексов. Все это началось с одного Векса. Закончится ли это с прибытием одного стража? Теперь я понимаю, почему он создал столько отражений. Да, мы пытались безуспешно избежать этого развития событий. Всех наших сил хватает лишь на то, чтобы просто его замедлить. Но тебе нужно увидеть это собственными глазами. Скажи мне, страж, ты видел, как проснулся странник? Воскрешение странника все меняет. В этом есть и плюсы, и минусы. Все пришло в движение. Осирис записал утерянные пророчества,
чтобы предупредить других стражей, а его изгнали. Но будущее изгнать невозможно. Должны найти и остановить Паноптоса. Но никто из нас не сумел разыскать линию времени, в которой мы добились успеха. Вот как выглядит наше поражение. Вот будущее, которое нужно Вексам. Это маяк, как в видении Осириса. Ни свет, ни тьма уже не существуют. Солнце больше не греет. Все живое погибло. Но это было до тебя. Ты наш ключ. Ты можешь это остановить. Нужно уничтожить Паноптоса, чтобы это будущее не настало. Каждая временная линия ведет сюда. Паноптис. Он нас нашел. Теперь ты важнее любого из нас. Все плохо. Очень, очень плохо. Мы должны объединить усилия. Все мы. Ты, я, Осирис и Кора. Ты сам видел, что будет, если мы не остановим Паноптоса. Икора, ты здесь? Сагира, ты ведь только что ушла. Где Осирис? Он в опасности, как и все мы. Я все объясню по дороге в город.